Мы в эфире. Добрий день, шановні пані та панове. Селям алейкум сайгалы ханымлар ве эфенделер. Добрый день, уважаемые участники Крымского дискуссионного клуба. Сегодня мы продолжаем работу Крымского дискуссионного клуба. В процессе обсуждения мы выработаем рекомендации, обсудим возможные варианты развития событий. Данные рекомендации будут направлены органам государственной власти Украины и международным организациям. Прежде чем перейти к теме 17-й сессии Крымского дискуссионного клуба, хочу проинформировать о техническом сопровождении нашей дискуссии. Наша сессия проводится на платформе Zoom, в которой принимают участие 6 экспертов и 10 участников, а также транслируется на странице Facebook Крымско-Татарского ресурсного центра. Также вы сможете посмотреть 17-ю сессию в записи на сайте Крымско-Татарского ресурсного центра. В соответствии с нашей программой выступления экспертов до 7 минут, далее ответы на вопросы участников дискуссии и реплики, мы выделяем на это 20 минут и подведение итогов дискуссии по 2 минуты каждому спикеру. Вопросы вы можете присылать как в рамках платформы, так и на страницу в Facebook Крымско-Татарского ресурсного центра, которую я буду озвучивать. Крымский дискуссионный клуб проводится при поддержке представителя на свободу. Это фонд либеральной политики, который способствует укреплению свободы и достоинства человека во всех сферах деятельности общества. Целью работы в Украине фонда является поддержка общества в его стремлении к самоопределению, демократии и рыночной экономике. Фонд работает с политическими партиями, общественными организациями и аналитическими центрами. Мы сотрудничаем с фондом с 2009 года. Благодаря нашей совместной работе было проведено ряд мероприятий, направленных на защиту прав человека в Крыму. Региональное развитие Крыма, развитие публичной дипломатии крымско-татарского народа и международных адвокационных кампаний в поддержку Украины. Сегодня для обсуждения мы предлагаем следующие вопросы. Крымский вопрос политической позиции Украины с 2014 по 2020 год. Друзья в России политики по полуострову, а также друзья Крыма в понятии Украины и в понятии крымско-татарского народа. Третье. Межгосударственное измерение деятельности Крымской платформы. И четвертый вопрос. Крымская платформа, гражданское общество и экспертная среда. Ответы на эти острые вопросы мы попытаемся получить сегодня на 17-й сессии Крымского дискуссионного клуба на тему «Крымская платформа и другие переговорные процессы по Крыму». Я хочу обратить внимание, что целью нашей дискуссии является проанализировать стратегию и тактику внешнеполитических процессов по Крыму, которые выбрали Украина, а также Россия. Мы попытаемся определить предпосылки и последствия формирования Крымской платформы в межгосударственных отношениях и в рамках общественных и экспертных инициатив. Разработаем предложения как для Меджлиса крымско-татарского народа, как представительного органа коренного народа, для неправительственных и правозащитных организаций, научных структур по содействию в работе Крымской платформы. Ну и, конечно же, как я говорил в начале, мы обязательно рекомендации, которые будут сегодня выработаны, направим в государственные органы, в частности, Министерство иностранных дел Украины. Итак, я хочу представить участников сегодняшней дискуссии. Светлана Андрющенко, кандидат политических наук, доцент Института международных отношений Киевского национального университета имени Тараса Шевченко, специалист и эксперт в области геостратегии. Андрей Клименко, главный редактор портала Black Sea News, один из руководителей проекта Майдан закордонных справ или Майдан иностранных дел. Ну и, как я уже сказал, вначале Андрей Клименко является экспертом, достаточно с большим таким стажем, крымским экспертом. Оливер Лоде, координатор международного движения Liberate Crimea,
эксперт Эстонского института прав человека, друг крымско-татарского народа, ну и также является экспертом комиссии по вопросам национальных меньшинств Совета Европы. Сергей Сидоренко, редактор «Европейской правды», Борис Бабин, доктор юридических наук, профессор, эксперт Крымско-татарского ресурсного центра. Модерировать сегодняшнюю дискуссию буду я, Искендер Бариев, председатель правления Крымско-татарского ресурсного центра, руководитель управления юстиции и иностранных дел Меджлиса крымско-татарского народа. Мы говорили о том, что хотим проанализировать все, что происходит, и на самом деле, когда мы говорим о платформе крымской, то, конечно же, это не новое слово или словосочетание, или понятие. Об этом говорится уже на протяжении нескольких лет. Но кратко, или это круг друзей? Вот как раз таки, я думаю, мы здесь попытаемся больше разобраться. Конечно же, тема Крымская платформа, она стала еще более актуальной после того, когда президент Украины 20 октября заявил или анонсировал Крымскую платформу. Кроме того, мы знаем, что достаточно активную работу в этом плане ведет Министерство иностранных дел Украины, непосредственно встречаясь с послами различных стран, встречаясь с политиками, ну и даже на самом высоком уровне при встречах президентов. Поэтому какая перспектива, что мы могли бы порекомендовать и какая перспектива вообще у Крымской платформы, давайте попытаемся обсудить сегодня эти вопросы. Итак, я хочу предоставить, сегодня, кстати, я хочу отметить, что должен был участвовать председатель Меджлиса крымско-татарского народа Рифат Чубаров, но в связи с его болезнью он публично писал о том, что он заболел ковид. К сожалению, еще утром он хотел принять участие, но, к сожалению, у него не получилось из-за состояния здоровья. Я думаю, что мы пожелаем ему здоровья, но и продолжим нашу тему. Итак, я хотел бы предоставить слово доценту Института международных отношений Киевского национального университета, ну, я бы сказал, геостратегу все-таки, пани Светлане Андрющенко. Пожалуйста, пани Светлана. Спасибо огромное, Искандер. Спасибо за приглашение принять участие в нашем узком кругу экспертов по проблематике. Я рада приветствовать всех участников. Ну, фамилия на и я бы... И ответы, какие, мне кажется, кто-либо вопросы, которые были поставлены. Вас слышно хорошо, пани Светлана. Да, спасибо. Ну, Искандера, она не есть новой, она абсолютно актуальная, и приятно, что на данном этапе ее обсуждения мы говорим об определенной динамике ее развития этой идеи. Однозначно, эта идея стала возможна в результате ее актуализации практических рекомендаций, опять же, в рамках того же Министерства иностранных дел, и я, наверное, бы сакцентировала внимание на том, что сейчас и тот вопрос, который поставил Искандер, очень зависит от динамики и от той энергии, которую будет вкладывать в том числе украинская дипломатия. Поскольку мы отталкиваемся от вопроса то основной тенденцией, вот, на мой взгляд, все-таки была определенная инерция и отделение крымского вопроса от общей проблематики войны, украинско-российской войны, да, то есть не есть новое, это есть очевидно. Я просто оттолкнусь от того факта, что вопрос восстановления, вообще-то вопрос возврата также
временно неконтролируемых Украиной территорий на востоке Украины, российско-украинской войны, он почему-то рассматривался отдельно от крымского вопроса. Так? Вот как бы эти два трека, они несколько отделялись. Наверное, в связи с этим мы подошли к ситуации о том, есть ли вообще на междугосударственном уровне вообще видение общностной и целостности, и во внешней политике целостности взаимосвязи этих вопросов. Мне кажется, что это было одно из проблемных моментов. Хотя, наверное, увидение Министерства иностранных дел было вот очень важно их разделить с тем, что большие перспективы вот именно военных действий, горячей фазы. Это было на востоке Украины, в крымский вопрос, он больше акцентировался в рамках международного права на вопросах прав человека, и здесь как раз была более доминирующая роль экспертной среды. Вот как раз на правах человека очень сильно был отдельным треком это вопрос международного права в Черном Азовском море в связи с моряками. То есть как-то вот очень важно отметить, что вот первый вопрос наш, динамика крымского вопроса 14-20, это была фрагментация этого вопроса. Мне кажется, в этом была некоторая слабость. В связи с этим достаточно сильным моментом является попытка, я буду ускоряться, наверное, да, попытка создать вот эти 4-векторные идеи крымского вопроса. Чтобы больше и долго не разглагольствовать, я бы, наверное, сакцентировала внимание на определенных рисках, в том числе, наверное, геополитических рисках, которые у нас есть и на которых стоит обратить внимание в качестве рекомендаций и экспертной среде, и в том числе и внешнеполитическому ведомству. Как мне кажется, и даже вот готовясь к нашему экспертному собранию, я попробовала промониторить, ну, владея английским языком, информационное пространство относительно крымской платформы. Я вам должна сказать, что вот да, то есть первое, что достаточно доминирует в информационном пространстве, это просто донесение информации в очень скудном формате. Я не являюсь крупным специалистом, но в доступных ресурсах. Да? То есть первое, это все-таки не актуальность крымского вопроса в сегодняшнем международном порядке повестки дня. И поэтому доминировала лишь презентация позиции, что мы объявляем о такой крымской платформе, из чего она будет состоять, и позицию заместителя министра иностранных дел Эмине Джапаровой, моей студентки, что очень приятно. И это достаточно сильная платформа, сильная позиция, но риск как раз и состоит в том, далее, насколько эффективно удастся ее реализовать, акцентируя внимание, что нам необходима активная поддержка европейских союзников, да, Европейского Союза. Для Европейского Союза очень важно понимать, где есть Россия, где вообще место украинского вопроса в контексте, что крымский вопрос — это составная часть украинского вопроса, либо это безопасность Черного моря, где НАТО, да, и вот комплексность видения этой вопросы в европейском пространстве на сегодня нет. А то, что крымский вопрос — это права человека, что это вопрос милитаризации Крыма буквально вчера, да, этот вопрос поднимался, в этом контексте это фланг НАТО, вот что это вообще нарушение международного права, где оно и где его место, вот этого видения комплексного в европейском информационном пространстве нет. И, естественно, достаточно критичных несколько, я думаю, что они были достаточно как вброс информации с пророссийской стороны, достаточно критичного характера, с акцентом на водную проблематику. Да? На водную проблематику это тоже один из очень важных рисков. Очень важный риск в контексте того, а есть ли у Украины достаточно такая вот substantial, основательная позиция, как нам обыгрывать то, как представляется водный вопрос в крымской проблематике на международной арене. Эта позиция, насколько она сильная, мне кажется, что достаточно рискованно, поскольку здесь это комплексный вопрос. Он связан и с тем, что влияние и на экологическую ситуацию и Крыма, и Украины. Это взаимосвязь с милитаризацией, но в то же время есть некоторые там слабые моменты, которые влияют, трансграничные водотоки, да, как они регулируются. И это те моменты, в которых, возможно, в будущем нам придется выстраивать какую-то даже где-то оборонительную линию.
учитывать в это выстраивание своей стратегии. Да, он проскальзывает в информационном пространстве, это «а какая цель Украины в этой крымской платформе?». И вот этот, наверное, риск, который бы я даже поставила в качестве приоритетного. То есть пока, презентуя эту идею, Украина не очень четко артикулирует, какая есть ее цель. Возврат Крыма назад в Украину, либо на данном этапе остановить милитаризацию, либо защита, то есть как бы вот целей, я думаю, что это какая-то инсайдерская информация, которая, наверное, обсуждается наверняка, вот как и у нас в рамках экспертных кругов, также обсуждается и в рамках государств, органов, институций, в том же Министерстве иностранных дел, но это один из важных рисков. Международное сообщество сегодня не очень понимает, о чем Крымская платформа. Какая ее цель? Вернуть ли Крым? Как вернуть? Какие цели Украины? На короткую перспективу, на дальнесрочную перспективу. Следующий вопрос, который достаточно иронично в некоторых вот этих вбросах информации мелькал, это: а нет ли угрозы того, что где будет фактор Турции? И вот активное сотрудничество Украины с Турцией. То есть наверняка это те вопросы, которые просто, наверное, требуют от Украины прояснения, включение ее в свою стратегию. Следующий достаточно рискованный момент — это, конечно же, фактор США. Да, то есть для Украины понятно, что вовлечение США в Крымскую платформу, поскольку и все санкции, последние поддержки США, однозначно мы рассчитываем на то, что и Байден, да, если администрация Байдена, для них крымский вопрос будет более актуальный, но вот в этой всей игре, которая вокруг крымского вопроса, который тоже есть достаточно рискованно с моей точки зрения в контексте стратегии, отрывая крымской платформой, мы еще больше отрываем от общего вопроса урегулирования и в Крыму, несколько разрывая эти вопросы на крымскую платформу, пытаясь притянуть тех актеров международных, которые достаточно инертны немножко в контексте восточноукраинских территорий, да, та же США, та же Турция, например. И в этом контексте для нас очень важно определить, а где мы готовы идти на компромиссы и что мы готовы предлагать партнерам. Вот мне кажется, сейчас это тоже вот тот вопрос, которым могут играть против Украины, да, то есть где будет торг, в чем будет торг в контексте крымской платформы. Это связано с той идеей, о которой я говорю, цели. Четкая артикуляция целей. Сейчас как тактический вопрос собрать платформу. Это безумное дипломатические усилия, чтобы уговорить европейских представителей, поскольку представительство на этом форуме, которое предполагается быть в мае, оно очень важно, чтобы показать вот этому ответу на этот вопрос круг друзей. Кто это? Это государство, либо это вот эксперты, неправительственные организации, вокруг каких вопросов? То есть круг друзей вокруг каких вопросов. Наверное, подводя определенный итог своим размышлениям относительно тех рисков, которые я поставила и вряд ли даю ответы, поскольку это очень долгий процесс выстраивания плана действий по реализации крымской платформы во всех тех 4 баскетах, вот корзинах, которые под направления, которые определены. Вот мне кажется, что важным ответом должно быть и стратегии просчета рисков и их ответов, и важным ответом, я думаю, должно быть, как крымский вопрос может быть встроен в актуальную, горящую международную проблематику. Та же пандемия, тоже морское право, вот Турция, Восточно-Средиземноморье, Черное море, милитаризация, стратегия НАТО, ведь НАТО сегодня тоже, вот происходящие все встречи, которые сегодня тоже ищут вопросы, это оборонная стратегия, значит, а Крым уже активно встроен в линию обороны Российской Федерации, то есть доведение этого уровня угрозы. Вот очень важно, чтобы крымский вопрос, его жизнеспособность и эффективность, по моему мнению,
очень зависит от встраивания Украины в актуальную международную проблематику. Водная проблема сегодня, да, она актуальна и насколько Украина готова, поскольку вот, например, в некоторых интервью Эмине звучало то, что мы готовы пригласить Россию для участия в этой платформе. В таком случае мы тоже должны понимать, где будет наши вот эти, очень модное сейчас слово, красные линии компромисса. Если это будет по водному вопросу, в таком случае мы должны понимать, где мы готовы идти на компромисс, в каком моменте, да, насколько. Вот это непонимание и непонимание роли и места крымского вопроса в современных вот этих реалиях, которые просто есть горячими, несколько усложняют этот вопрос, но не означает, что нерешаемо. Да, поэтому вот по моему мнению, вот стоило бы сейчас, очень важно, в проектировании эффективности реализации этой платформы обратить внимание на вышеупомянутые мной риски. Спасибо за внимание и готова, если есть вопросы. Спасибо большое, пани Светлана. На самом деле я вам дал первую выступить не потому, что только ваша фамилия на а действительно вы задали, на мой взгляд, очень серьезный тон, как геостратег, как эксперт именно в международных отношениях. И я думаю, как раз у нас дискуссия получится более интересная. Действительно, этот вопрос, он остается открытым, и вы подняли те проблемы и риски. Я просто говорю из собственного опыта, когда мы встречались и с рядом дипломатов, действительно задавали дополнительный вопрос, а как мы представляем, то есть мы как представители там, коренного народа или представители правозащитной организации, и действительно не совсем не до конца еще понятны эти вопросы, но я думаю, мы сейчас еще с экспертами дальше будем обговаривать этот вопрос. И я сейчас хочу предоставить слово крымскому эксперту и журналисту, правозащитнику и главному редактору издания «Черноморские новости» пану Андрею Клименко. Пожалуйста, пан Андрей. Всіх вітаю, друзі. Іскандер, нам все одно на якою мовою розмовляти, чи є якісь? У нас мы обычно ведем и на украинском, на русском, но поскольку у нас есть гость, который не владеет украинским языком, я думаю, что, наверное, лучше на российской мове зараз. Ясно. То, что непонятно, и то, что обращаются и иностранные дипломаты, и посольства, и не только, к нам тоже очень много обращаются, это пока хорошо. Потому что выкладывать все карты на стол сразу, но это было бы в той ситуации войны, в которой мы находимся, это было бы, на мой взгляд, неправильно. Вот. Я вообще очень рад, что многие товарищи из органов власти восприняли мой тезис о том, что вообще стратегия возвращения Крыма должна иметь очень весомую секретную часть, не для печати, где должна идти речь о работе разведок, о работе военных, о различного рода информационно-психологических и прочих операциях. Это такие вещи, которые должны быть с грифом секрет. Я не буду оппонировать Светлане, хотя я далеко не во всем согласен. Я думаю, что нам прежде всего, что касается Крыма, нужно сменить тональность. У нас постоянно, это не к Светлане, не к вам относится, у нас и по прессе, и в целом в мыслящем слое общества у нас постоянная меньшовартость, постоянный комплекс проигравших, постоянное это как у Шевченко, все плохо, все пропало, значит, это, на жаль, это часть украинского характера. Вот это тоже естественно. Нам нужно наступление. И я очень рад тому, что последние несколько месяцев, когда пришла команда Кулебы к руководству Министерством иностранных дел, мы видим хорошую динамику, мы видим правильную динамику. И если раньше я, например, всегда на десятках встреч с послами, с иностранными делегациями всегда говорил, что
у нас государство проводит свою внешнюю политику, а мониторинговая группа Института черноморских стратегических исследований проводит собственную внешнюю политику, которая отличается от украинской. Вот то сейчас я все больше вижу, что мы участвуем сегодня в той обновленной внешней политике Украины, которую Кулеба, Джипар, Бешта, значит, вот это ядро команды проводит. Что меня в данном случае, что я хотел? Я участвую уже 3-й месяц в закрытых экспертных обсуждениях, в узких, с Кулебой, с Джипаровой и с Бештой по стратегии внешней политики на 4 года разрабатывается, завершается разработка. И сегодня в 16 будет еще сразу после нашего будет закрытая встреча с Кулебой по итогам года и перспективам на следующий год. Впервые Министерство закордонных справ Украины начало работать с экспертами вот в таком формате. Впервые они сами. Им это нравится, и это хорошо. Но это все лирика. Значит, я думаю, что на самом деле в информационном поле в 2020 году происходит на наших глазах существенный слом. Нам удалось, я имею в виду то, что я принадлежу вот вместе с профессором Бабиным к объединению «Морская экспертная платформа», нам удалось вместе с зарубежными партнерами, вместе с нормальными дипломатами, органами власти и военными, нам удалось привлечь внимание к проблеме черноморской безопасности. И сегодня вы понимаете, что когда генерал Ходжес, когда генерал Кларк, когда адмирал Фога и другие говорят о Черном море, Черное море – это задворки Европы. Это в этом году произошло изменение очень существенное, о Черном море заговорили, и сам факт того, что нам всем вместе удалось сорвать российские учения «Кавказ-2020» и вместо Черного моря заставить их провести в Астрахани, с помощью бомбардировщиков Б-52, с помощью, значит, огромного количества самолетов, там, военных кораблей, параллельных учений и так далее, вот это очень серьезный плюс. Мы фактически остановили войну. Да, были факторы еще Белоруссии, вируса, Карабаха и так далее, но в целом вероятность войны была очень высокой, мы об этом весь год и прошлый год говорили, слава богу, этого не стало. Ну вот, очень правильно сегодня делает Министерство закордонных справ, что оно крымскую платформу рассматривает не Крым, она рассматривает Крым в более широком контексте, в контексте черноморской и даже средиземноморской безопасности, и это правильно. Вчера, кстати говоря, впервые Кулеба озвучил приоритеты крымской платформы. Это есть на сайте, 5 приоритетов, ну, без экспертов тут не обошлось, и совершенно четко выстроенных. По-перше, я цитую, 5 пріоритетів. Безпека включно зі свободою мореплавства. Профессор Бабин догадывается, там, значит, почему это произошло. По-друге, забезпечення ефективності санкційних обмежень проти держави-агресора. Так? Это тоже впервые так высоко. По-третє, захист прав людини та міжнародного гуманітарного права. Четверте, захист освітніх, культурних, релігійних. І п'яте, подолання негативного впливу окупації Криму на економіку та навколишнє середовище. Вот, меня в этом контексте крымской платформы беспокоит, это мой главный тезис, это моя просьба и к уважаемому коллеге Сергею Сидоренко и ко всем нам с вами. Понимаете, есть определенная боязнь в Украине и среди экспертов, и среди политиков, и среди дипломатов. Я об этом открыто говорил и Кулебе, и Мине, и Беште, и сегодня буду говорить. Буквально украинская призма, вместе там большая группа участников, блестящее исследование аналитическое, 273 страницы
нові дороговкази деоккупации Крыму и Донбасса. Все очень хорошо, только деоккупации там нет. То есть мы говорим о реинтеграции после деоккупации, мы говорим о переходном правосудии, да, правильно делаем. Мы говорим о том, как надо бороться за умы и как фактически надо эти умы. Только мы не говорим, а как деоккупировать. На мой взгляд, я понимаю, опять-таки, что государственным чиновникам, дипломатам, может быть, не с руки это делать, может быть, хотя и им тоже надо об этом говорить. Слушайте, у нас главный вопрос, ответ на который определяет все. Вопрос этот звучит так. Как сделать так, чтобы вторая в мире ядерная держава, а то и первая, член Совета Безопасности с правом вето, вывела из Крыма и Донбасса свои вооруженные силы. И вот когда, потому что без ответа на этот вопрос все рассуждения о переходном правосудии, о том, кого мы потом будем прощать, а кого будем наказывать, да? О том, как мы будем реинтегрировать и через сколько лет там проведем выборы, все это детский лепет на лужайке. Да, это надо в загашниках иметь, но вот это вот главный вопрос. И сегодня мы понимаем, что их можно выдавить оттуда только путем максимальной изоляции Российской Федерации, экономической путем санкций жесточайших, дипломатической, правовой путем судебных процессов, когда мы должны на каждом шагу, каждый день выигрывать суды, арестовывать и конфисковывать их имущество за границей, значит, в компенсацию своих потерь за счет оккупации. Военной. У нас НАТО должно не вылезать до тех пор, пока мы не построим свои, значит, военно-морские из Черного моря, потому что риск атаки не упал. Вот, то есть нужно понимать, и я думаю о том, что нам с вами, экспертам, надо об этом... Мы придумаем, уже придумано переходное правосудие, мы решим, кого простить, да? Мы решим, значит, как деоккупировать, ребята. И у нас, и в этом смысле, у нас есть еще большая проблема. Если мы помним, то 100 государств голосовало 27 марта да, на исторической сессии 2014 года, на исторической 27-го, да, по-моему, да, Борис Владимирович? Первое решение, да? Значит, 100 государств не підтримує, там, против спроби аннексии и все такое прочее, да? А сейчас сколько голосует? Сейчас тенденция, да, голосует достаточное количество государств за то, чтобы принимать решения Генеральной Ассамблеи, но их количество уменьшает. Там уже и 57 было, 63 там что-то было, да, очень много воздержавшихся. И вот здесь фронт работы. Вот, огромный. Значит, но и на самом деле мы никуда не придем, когда нам придется на ухо говорить нашим, я это делаю уже пару лет, нашим друзьям за границей. Ребята, ничего не будет без гонки вооружений, в которой Россия упадет, она не выдержит ее, так же, как не выдержал ее Советский Союз. То есть надо поднимать нам сегодня ситуацию горбачевских времен, да, которых что привело к выводу советских войск из Восточной Европы, какова была ситуация, и эту ситуацию надо нашим друзьям показывать. И еще один тезис. Что такое Крымская платформа? Я тоже об этом постоянно говорю и тоже всех призываю такой подобный тезис поддерживать. Это не саммиты. Это не саммиты. Крымская платформа, что такое Давосский форум? Это международная организация, так, у которой есть исполнительная дирекция, у которой есть бюджет и которая проводит свои мероприятия круглый год. Таким же образом у нас Крымская платформа, это должна быть международная
перспективе организация, которая имеет бюджет, исполнительную дирекцию, постонаблюдательный совет, и которая работает каждый божий день. Каждый божий день, проводя саммиты, открытые саммиты, закрытые, переговоры, мозговые штурмы, да, там на уровне разведок, на уровне министров обороны, на уровне министров закордонных справ и так далее. Если мы с вами будем призывать к этому, я думаю, что нас услышат. Спасибо, извините. Спасибо большое пану Андрею. На самом деле, действительно, спасибо, что вы поделились своим мнением и своей позицией, как вообще должна выглядеть платформа, потому что действительно еще этот вопрос, он остается все-таки дискутабельным. И существуют и закрытые экспертные встречи, встречаются представители МИД, в том числе и с Меджлисом крымско-татарского народа и так далее, для того, чтобы выработать четкую концепцию. Но я сейчас хочу предоставить слово человеку, который является одним из инициаторов и координатором международного движения за деоккупацию Крыма и солидарность с крымско-татарским народом Liberate Crimea. Это общественная инициатива, которая уже, в принципе, которой уже есть что показать, есть о чем сказать. Но в данном случае я все-таки как эксперту и взгляд со стороны, как гражданина Евросоюза, гражданина дружественной нам стране Эстонии. Поэтому, Оливер, я предоставляю слово. Пожалуйста. Спасибо, Искандер. Меня слышно? Да. Приветствую всех экспертов и участников этого клуба. И также бы хотел особенно передать привет господину Рифату Чебарову и надеяться на ваше выздоровление. Возможно, вы даже в крымской платформе. Конечно, это крымская платформа властей, особенно Министерство иностранных дел. И хотя, как я понимаю, точная структура и рабочий метод этой платформы еще не опубликованы, это не значит, что это проблема, потому что, с другой стороны, это значит, что у нас есть возможность об этом дискутировать и кто знает, может быть, даже повлиять на это. И как гражданский активист, и также человек, работающий в сфере прав человека, с фокусом на права коренных народов, я бы хотел обосновать, почему очень важно, чтобы эта крымская платформа бы на формальной основе подключила в свою работу коренные народы Украины и также гражданское общество. И эти две, скажем, сферы я и разделяю, и хотел бы начать с коренных народов. Есть большинство хороших причин, почему представительные органы коренных народов Украины должны быть включены в работу крымской платформы, но поскольку в украинском контексте и в крымском контексте все-таки самый как бы лучше организованный внутренний коренной народ и самый крупный крымские татары, тогда сосредоточимся сейчас на крымских татар. То есть Меджлис крымско-татарского народа должен быть формально подключен в работу крымской платформы. Почему? Одна из основных причин, как я это вижу, это вопрос права на самоопределение крымских татар, как коренного народа Крыма и Украины. Если украинское государство на самом деле считает и признает крымских татар не как национальное меньшинство, а именно как коренной народ с правом с коллективными правами, в том числе право на самоопределение, тогда, конечно, крымские татары через свой представительный орган должны участвовать в дискуссии и в переговорах этих вопросов, которые напрямую влияют на будущее их
территории Крыма. И если Украина это не сделает и как бы оставит на сторону Меджлис в этой крымской платформе, тогда это можно видеть уже как отрицание прав крымских татар на самоопределение как бы де-факто. И это было бы, конечно, лицемерие, так что в этом плане важно дать формальную роль для Меджлиса. И помимо этого обоснования есть еще несколько практических причин, почему Меджлис должен там участвовать. Те государства, которые участвуют и будут участвовать в крымской платформе, могут получать очень полезную информацию со стороны крымских татар о том, что на самом деле происходит в Крыму на месте. Я думаю, участие Меджлиса будет носить очень серьезное моральное значение и дать особую срочность для решения проблемы, чтобы крымская платформа не стала как бы очередным там процессом Минска с Нагорным Карабахом, который в конечном итоге никуда не ведет, только кровопролитие. И также, я думаю, Меджлис на самом деле это как партнер украинского государства в этой платформе и только усиливает голос Украины. Я думаю, они взаимно будут друг друга усиливать. И это не значит, что роль Меджлиса должна быть как бы идентична или ровная с государственными, но я думаю, эта роль должна быть формальная, постоянная и содержательная. Так, теперь второй пункт у меня — обоснование участия гражданского общества, неправительственных организаций, особенно правозащитных организаций в работе Крымской платформы. Это обоснование может быть немного более нюансированное, но все-таки очень, по-моему, актуальное. Первая, может быть, даже основная причина, почему это нужно делать, это исторический опыт 20 века, где самые успешные освободительные движения за права человека были те, где лидерами и как бы мотором было гражданское общество, не государство. Если мы здесь говорим о движении гражданских прав в США в 60-е годы, антиапартеид, движение независимости балтийских стран, сегодня Black Lives Matter в США, все они имеют очень сильную поддержку гражданского общества, и это нужно понимать. И лично, например, я убежден, что эта конечная деоккупация Крыма не произойдет в результате такой old school традиционной дипломатии, просто там вежливых, скажем, переговоров, договоренностей между государствами, но это будет также в результате очень высокого, очень сильного давления со стороны гражданского общества в Украине, а также в международном плане. И для Украины это хорошая новость. Для России это не хорошая новость. За Россию, за российскую политику никакое гражданское общество, даже российское, не пойдет на улицу в этом вопросе. А я думаю, Украина может себе найти таких партнеров в сфере именно гражданского общества и правозащитников. Так что и дополнительно к тому, гражданское общество гарантирует, обеспечит то, что вопросы права человека будут всегда в приоритете в Крымской платформе. Я думаю, это очевидно, что хотя государству нравится говорить о правах человека, все-таки настоящий правозащитник — это не государство. Это все-таки правозащитная организация, которая является частью гражданского общества. Также гражданское общество, организации, как, например, Крымско-Татарский ресурсный центр, там, Крымсос, все эти, они имеют очень ценную информацию о том, что происходит реально в Крыму, какие там правонарушения происходят. И также, что очень важно, и здесь я бы хотел принести также вам опыт Liberate Crimea, что гражданское общество имеет особую энергию, как сказать, энергетику и креативность. Думаю, что это вопрос Крыма и деоккупации Крыма очень комплексный и может требовать также нетрадиционные, асимметрические, креативные инструменты для решения этого. А это сильная сторона гражданского общества.
И один такой особый, как сказать, плюс или сильная сторона гражданского общества – это использование языка, политического языка. Это и визуальный язык, это и риторика, где гражданское общество может быть более свободной, более смелой, и в этом плане как бы дать хороший пример государству. И Liberate Crimea здесь хороший пример. В 2019 году, в феврале, Министерство информационной политики Украины использовал в кампании, которая была посвящена 5-й годовщине сопротивления оккупации Крыма, плакаты, лозунги, которые были разработаны гражданским движением Liberate Crimea. И это была хорошая, это была реальная синергия со стороны гражданского общества, как бы идейная такая, как сказать, язык сопротивления со стороны государства, ресурсы, каналы, чтобы это все сделать видным. И это только пример. Это, я думаю, в рамках крымской платформы это может все быть намного более в крупном плане. И то есть серьезное обоснование, чтобы в крымской платформе было бы формально подключен коренной народ Крыма, коренные народы и гражданское общество. И то, о чем я говорю вам, это не какая-то утопия, это не какая-то там наивный какой-то разговор. В мире есть одна организация, в первой очереди межгосударственная организация, которая формально подключила свою работу как коренных народов и гражданского общества. Это организация Арктический совет. Это межгосударственный форум, который занимается вопросами, которые касаются государств, которые находятся в Арктике, и также коренных народов Арктики. Там основные члены — это 8 государств вокруг полярного круга, но дополнительно 6 представительных институтов, органов коренных народов представлены там как постоянные участники. И они имеют некоторые права, связанные с этим. У них есть право быть консультированы в этих вопросах, которые Арктический совет обсуждает. Помимо того, в Арктическом совете есть наблюдательные, как бы, организации наблюдателей, в том числе 12 некоммерческих, негосударственных организаций, в том числе, которые связаны с правами человека. И это работает. Эта система работает. И я бы предложил тем, скажем, людям, кто занимаются с вопросом структуры Крымского платформы, серьезно посмотреть на работу Арктического совета. Дякую. Спасибо большое, Оливер. На самом деле это ценные советы. Я хочу, пользуясь случаем, проанонсировать, что стратегию международного движения за деоккупацию Крыма северо-татарским народом мы будем презентовать на следующей неделе и планировали приурочить как раз Международному дню прав человека. И как раз таки над стратегией мы работали более года. И, соответственно, я думаю, это может быть хорошей основой или хорошим посылом для гражданского общества. Я хочу напомнить нашим зрителям по Фейсбуку, что вы можете задавать вопросы, мы будем их озвучивать. Ну, учитывая то, что мы немножко заходим за рамки нашего регламента, мы продлим время, поэтому мы обязательно дадим высказаться и выступить всем нашим экспертам, участникам нашей дискуссии, потому что тема действительно очень важная и действительно она нуждается в широком обсуждении. И сейчас я хочу предоставить слово журналисту, редактору «Европейской правды» пану Сергею Сидоренко. Звук включите, пожалуйста. Да. Сейчас слышно, да? Да. Добрый день. Поскольку попросили перейти на русский, то я тоже выступлю по-русски. Поскольку я занимаюсь в основном международной политикой, то об этом и буду говорить, в частности, в контексте Крымской платформы. Я поддержу своего товарища Андрея Клименко в мысли о том, что не все детали Крымской платформы нужно выдавать на публику, не все планы, не все намерения Украины
Но я не соглашусь с тем, что сейчас выдается достаточное количество информации. К сожалению, по моему опыту общения с западными друзьями, партнерами Украины, я постоянно слышу такую мысль: да, нас приглашают к Крымской платформе, это хорошо, да, мы обязательно присоединимся. Кстати, Сергей, а вы не подскажете, что же это такое? И я каждый раз отвечаю: знаете, а никто не знает, что же это такое. И единственная мысль, которая может возникнуть у наших западных партнеров, когда они слышат такое не только от меня, но и также от других экспертов и журналистов, это то, что, возможно, и Украина и сама не знает, что она хочет от этой крымской платформы. И, к сожалению, приблизительно такое впечатление у меня сейчас складывается, что на самом деле я поддерживаю саму идею. Это очень хорошо, что мы вырабатываем такой формат, что, в принципе, Украина выносит на международную повестку дня Крым, что сейчас в МИДе есть отдельный заместитель, даже первый заместитель, которая занимается этим вопросом. Ну, мне сложно сказать почему, но вот при всем том, что сейчас есть внимание к этому вопросу, ясности не появилось. При том, что о создании Крымской платформы мы все впервые услышали несколько месяцев назад, то есть это не какая-то свежая идея, которая только сейчас наполняет содержанием. Поэтому, когда вы будете коммуницировать эту мысль с нашими чиновниками, я бы очень рекомендовал сказать им, что уже пора. Пора давать какое-то понимание. Опять же, вот возвращаясь к тому, что я поддержал мысль о том, что не все должно быть публичным, вполне нормально говорить также в официальной коммуникации, что не все является публичным. Это окей, это окей. Но при этом необходимо говорить, что вот это и это мы уже согласовали. Вот в такую-то, такую-то сторону мы двигаемся. Раз, два, три приоритета. Опять же, приоритетов не может быть 18, ну, условно. Должны быть какие-то четкие направления на ближайший год, то есть то, на чем концентрируется Украина. Потому что сейчас мы движемся к саммиту, который станет как инаугурационным саммитом платформы, это тоже важно, должен быть политический импульс. Насколько я понимаю, он, скорее всего, пройдет 18 мая, ну или где-то в окрестностях, то есть он будет приурочен к дате, это все хорошо, на нем соберется достаточно много президентов, но самая большая опасность будет в том, если президенты соберутся, уедут, и об этом мы забудем. Потому что не будет конкретики, которую им надо будет реализовывать. Для того, чтобы эту конкретику реализовывать, недостаточно им там сообщить. Нужно выработать это заранее. В международной политике работает только так. Мы должны проработать механизм, обговорить его с множеством экспертов, международных, украинских, правозащитников, security экспертов и так далее. И уже проработанный, обсужденный, раскритикованный, доработанный проект выносить на, так сказать, обсуждение абсолютно формальное, но как бы на высоком уровне. И дальше нечто реализовывать. При этом иметь какие-то ключевые направления, которые будут определены наперед. Иначе мы, к сожалению, рискуем получить мертворожденное, красивое образование, которое будет просто декларироваться. Другой момент, на котором я хочу тоже заострить внимание, я очень поддерживаю мультилатеральность, то есть как многосторонний формат, в частности, Крымскую платформу, но мне это не мешает поддерживать одновременно и билатеральность. Нам, учитывая, что мир, он жесток, циничен, мы понимаем, что есть мировые силы, и они для нас наиболее важны. Нам надо определить, помимо Крымской платформы, которая будет на всех, надо определить какие-то приоритеты, которые мы разрабатываем с нашими ключевыми партнерами. Я рискну не в качестве комплимента, не примите так, но я еще раз поддержу Андрея Клименко в идее о том, что нам надо работать над действенными, циничными инструментами сдерживания России. Я это называю развалом России.
Ну, это все очень, любой там эксперт международный возразит, что, западный эксперт, возразит, что это нереально, это все когда-то потом, это все не сработает, Россия сильна и так дальше, но это не мешает нам над этим работать. Это не должно выноситься на Крымскую платформу. Ни в коем случае, потому что оно там не будет поддержано, оно только вызовет какие-то возмущения, что вот, мол, нас собрали для того, чтобы строить заговор против России. Нет, это надо обсуждать тихо, не публично, с Пентагоном, с новым президентом США Байденом, возможно, с Джонсоном. То есть выбрать каких-то одного, двух, трех партнеров, тех, с которыми это обсуждать можно. Это нельзя обсуждать с Меркель. Не потому, что Меркель плохо, с теми, с кем это реально обсуждать. Дальше они пусть как бы они видят, как это бросать дальше. Поэтому нам надо вот с такими ключевыми партнерами скопления. Одно из них это, вот, которое я бы рекомендовал развивать, я уже говорил об этом ранее на других дискуссиях, где принимал участие, нам, я считаю, надо развивать Крымскую декларацию Помпео, которая на самом деле очень хорошо, что была принята. Она, получается, она зацементировала отношение пока что не США, а республиканцев США к Крыму. То есть вы знаете, о чем идет речь. Это декларация, которая подтверждает, что США никогда не признают то, что Крым вышел из Украины. Ну, то есть хороший, правильный текст, который был принят и обнародован Госдепом при госсекретаре Помпео. Сейчас при изменении президента и при изменении партийности президента, я считаю, что для нас должно быть одной из приоритетных задач подтверждение декларации Помпео со стороны демократического нового госсекретаря, которым, очевидно, станет Блинкен. Вполне возможно и даже очень правильно будет в качестве такого подживления внутрипартийной конкуренции в США подсказать, что эту декларацию надо усилить. Возможно, добавить туда Донбасс, возможно, Донбасс сделать отдельной декларацией, возможно, еще как-то, возможно, конкретно по Крыму добавить какие-то тезисы. Я не рискну сказать, что именно стоит туда добавить, но как бы это надо вырабатывать в диалоге с новой американской администрацией, когда она заработает. Но это очень важно. Точно так можно останавливаться на каких-то ключевых проектах сотрудничества с другими партнерами. Я не зря упомянул Джонсона, потому что то, что сейчас делает, скажем так, то сотрудничество, о котором сейчас договорились, ну, пока оно еще не начало на практике работать, но должно начать, договорились Зеленский и Джонсон, ну, и, соответственно, Минобороны, и британские Минобороны, точнее, судостроители, об обновлении украинского флота, это очень важный фактор, который потом, когда-то в будущем, сыграет также на возвращение Крыма. Это утверждение, укрепление украинского военно-морского флота. Это нельзя выносить на многосторонний формат. Это не тема для Крымской платформы. Но это невероятно важно для того, чтобы мы потом когда-то пришли к позитивному результату. Я вполне допускаю, что похожие какие-то договоренности или похожие векторы могут сработать также с другими ключевыми партнерами. Я очень даже допускаю, что уже ведутся переговоры с Турцией, поскольку Турция для нас является ключевым партнером, и несмотря на то, что они как бы формально дружат с Россией, я бы не переоценивал эту дружбу. Мне кажется, что даже какие-то неформальные, неофициальные идеи, которые мы можем прямо артикулировать как идеи возвращения Крыма, можно обговаривать с Эрдоганом. Точно так вот я назову еще одного партнера, которому пока что, к сожалению, Украина определяет очень мало внимания. Это Румыния, которая также находится на Черном море, которая невероятно стратегически важна для нас в плане контроля за морем. Я допускаю, что в какой-то момент нашим властимущим, включая господина Зеленского, включая МИД, кого угодно еще, наконец-то к ним придет понимание того, насколько Румыния для нас важна. Потому что пока, к сожалению, этого понимания нет.
И тогда мы начнем с ними реальный предметный диалог, причем румыны уже готовы, потому что в Евросоюзе сложно найти более антироссийскую нацию, ну, разве что поляки еще могут сравниться по сравнению с Румынией. Румыния готова нас в этом поддерживать. Нам надо использовать в позитивном смысле этого слова наших стратегических или даже ситуативно-стратегических союзников. Искать с ними общие интересы, потому что они поддерживают Украину не потому, что они любят Украину. Мир циничен. Они поддерживают Украину, потому что это выгодно им. Потому что их национальные интересы совпадают с нашими. Нам таких партнеров надо искать, надо находить с ними точки соприкосновения, ну и разрабатывать конкретные проекты. Это так, если вкратце. Спасибо большое, пану Сергею. Действительно, когда мы говорим о том, что существует ли концепция, какие направления и так далее, насколько я владею информацией, сейчас действительно ведется активная работа по разработке данной концепции. И в данном случае я хочу и поддержать позицию пани Светланы о том, что очень важно, чтобы в этой концепции была четко очерчена цель. Мы до сих пор еще четко не видим визию и миссию данной платформы. И как раз таки это работа экспертов. Это работа сегодня, это, насколько я владею информацией, активно проводит все-таки Министерство иностранных дел Украины. Что касается междоусобного крымско-татарского народа, то есть такой посыл, что ничего о Крыме без крымских татар. Понятно, что крымских татар может представлять исключительно представительный орган крымских татар, и он может быть субъектом этих процессов, субъектом платформы. Ну и, конечно, что касается декларации, то здесь вот вы дали одну из идей, один из посылов, что в основе может быть декларация, именно крымская декларация. Но, скорее всего, одним из резолютивных, скажем, моментов того саммита, о котором идет речь, как раз таки должна быть и будет декларация. Над этим действительно, насколько я владею информацией, ведется серьезная работа. Ну а сейчас я хочу предоставить слово юристу-международнику, профессору Бабину. Доброго дня, уважаемые коллеги. Действительно, очень важно, что мы обсуждаем сегодня Крымскую платформу. Безусловно, нельзя вообще никоим образом отрицать позитив тех идей, которые выдвигаются по этому поводу нашим МИДом. Поэтому здесь можно разделить ситуацию на те достижения, которые мы можем от этого получить, да, и те риски, с которыми можем столкнуться. Говоря из юридической плоскости, следует подчеркнуть, что вообще позиция Украины по публичному отрицанию попытки аннексии Крыма, она очень важна. В международном праве есть принцип молчаливого согласия. Если мы против чего-то не протестуем, это очень долго длится, считается, что мы с этим согласились. Поэтому на самом деле то, что Украина не просто по заезженному, да, по какой-то мантре, да, заявляет ритуально определенные вещи, а прибегает к каким-то новым формам воздействия на нарушителя, это важно. Также это важно в измерении международного права прав человека, поскольку Украина как государство гражданства и государство суверенитета обязана предпринимать необходимые меры по защите прав человека на оккупированных территориях. И в данном случае все иски международной инстанции, которые возможны, они тоже будут рассматриваться с учетом того, а что, собственно, Украина делала все эти годы, да, в том числе и на международных площадках. На международных площадках же на самом деле есть несколько уже форм, которые можно назвать такими квази-переговорными процессами, и юридически они по определению будут более значимы, чем Крымская платформа. Я говорю это не для того, чтобы преуменьшить значение платформы, а просто чтобы показать, что это разные вещи. Ну, например, да, есть международные суды. Есть суд по правам человека, европейский, где есть межгосударственное заявление, там уже есть коммуникация по поводу Крыма, то есть там есть позиция РФ по поводу Крыма. Есть Международный суд ООН, где также есть позиция и России, и Украины, и также есть арбитражи, коммерческие, морские и так далее. То есть как бы Российская Федерация не говорила о том, что якобы некий вопрос закрыт, он обсуждается ею в рамках международных судебных арбитражных процессов, и вот этот обмен процессуальными документами, он фактически есть такими, знаете, скрытыми переговорами, потому что фактически стороны в данном случае ведут спор в суде. Этот спор, конечно же, не касается суверенитета, все эти суды рассматривают специальные вещи, во многих из них
Украина специально делает заявление о том, что этот спор не касается вопросов юрисдикции, не всегда это срабатывает. Например, в международном морском арбитраже сам арбитраж сказал: ребят, фактически, поскольку есть спорная ситуация, много моментов я рассматривать не готов. Поэтому это есть юридическое измерение, которое совершается в международных судах. Что же касается актов международных организаций, которых достаточно много, то все-таки я не совсем согласен с господином Клименко. Тут ситуация абсолютно стабильная. С 2016 года она стабильно развивающаяся. Почему? Дело в том, что первую резолюцию ООН «Территориальная целостность Украины» 2014 года с остальными сравнивать нельзя, поскольку она касалась исключительно вопросов нарушения суверенитета страны. Такое готовы поддержать очень многие, практически все вменяемые государства мира, кроме сателлитов России, готовы за такое голосовать. В дальнейшем же Украина, мы не можем же каждый год принимать резолюцию об одном и том же. В дальнейшем же Украина и ее страны-партнеры заняли иную позицию. Мы с 2015 года поднимаем в резолюциях ООН вопросы о защите прав человека, а с 2017 года вопросы милитаризации полуострова. Кстати, как раз в понедельник, 7 декабря, анонсировали очередную резолюцию по этому вопросу в Генассамблее. Там количество стран, которые будут голосовать «за», будет меньше. Очень многие воздержатся, очень многие выйдут покурить на голосование. Это объясняется с тематикой резолюции. Дело в том, что они не столько по Крыму, а столько по права человека. Либо, например, про ситуацию, связанную с некими военными действиями в Черном море. И поэтому многие государства просто не будут поддерживать Украину, не потому, что они не поддерживают нашу территориальную целостность, а в силу специфичности вопроса. Это нужно понимать. По обоим линейкам деклараций и резолюций здесь есть одна и та же примерно поддержка 2016 года, плюс-минус одна страна вверх-вниз. И главное здесь не самый результат голосования даже. Главное то, что в ООН сложилась система работы по Крыму. То есть там есть доклады специального докладчика и, соответственно, резолюции генерального секретаря, которые касаются Крыма. Его доклады Генассамблеи во исполнение данных резолюций. Мы видим здесь сформировавшуюся систему, в рамках которой ООН работает, это уже запустилось и это уже пошло, это очень хорошо, но и позиция Украины в этом важна, но здесь мы уже фактически немножко над этой схваткой. Мы только впустили этот камень с горы, и он катится. Конечно, нужно придумывать новые форматы и новые механизмы взаимодействия. Что же по новым форматам? Ну, действительно, как уже упомянуто, крымская платформа может иметь несколько измерений. Сейчас мы находимся на той стадии этапа, когда вообще что-то очень сложно критиковать, поскольку все заявления государства недостаточно здравы и рассчитаны на максимально широкий охват стран мира. Дальше мы, конечно же, увидим на самом саммите и по его результатам. Первое, что у нас получилось. Это может быть, как правильно сегодня сказали, либо переговорная площадка, либо клуб единомышленников. Если это будет клубом единомышленников, это одна ситуация. Переговорная площадка несколько другая. Более, конечно же, вероятный формат этой ситуации – это некий клуб по интересам. И здесь для Украины очень важно, во-первых, четко определить свою позицию. То есть, кто мы? Мы основной инициатор этого мероприятия или мы можем отдать кому-то пальму первенства? На каком формате мы это будем обсуждать? И главное, какие результаты мы хотим от этого и что мы можем предложить нашим партнерам. Поскольку любые переговорные процессы, даже если это не юридические, а политические процессы, заканчиваются некими документами. Да, конечно же, судя по всему, МИД что-то готовит и какие-то предложения, возможно, готовят наши партнеры. Хотелось бы в это верить. Поскольку если только от Украины будут исходить данные предложения, то есть большой риск, что, как правильно сегодня сказали, этот вопрос будет рассматриваться в контексте этого медвежьего угла Европы. Да? Он не перерастет глобальный уровень, что, конечно, не очень хорошо. Также, помимо того, кто и как примет некий документ и что в нем будет, важно количество государств, поддержавших, и важен дальнейший процесс. Опять же таки, он может быть многоуровневым. И, конечно же, это не только и не столько, возможно, даже главы государств, возможно, даже саммиты. Хотя, конечно же, серия саммитов – это очень важно, это было бы прорывным, поскольку именно серии саммитов формируют долгосрочную мировую повестку дня. Один саммит ничего не сделает, это нужно выводить на поток, как говорится.
Но помимо этих дипломатических мероприятий, необходимы также иные формы сотрудничества. Например, межпарламентское сотрудничество. Если мы видим ситуацию межпарламентского сотрудничества, вот создается, например, межфракционное объединение в Верховной Раде. Казалось бы, замечательно. Но здесь как минимум два вопроса. Цель, да. Если это межфракционное объединение внутри парламента, то оно занимается внутрипарламентской повесткой дня, то есть где соответствующие законопроекты и голосование. Если же мы говорим о межпарламентском взаимодействии, здесь уже нужно выходить снова-таки на какие-то группы друзей и подвязывать это либо к этому, либо к иным саммитам. Ранее, насколько мне известно, в прошлом созыве Верховной Рады был достаточно прагматический подход создания межпарламентской ассамблеи Грузия, Молдова, Украина. Но, к сожалению, с 2018 года где-то я не слышал ничего об этой инициативе далее. И здесь, как и в многих других вещах, очень важно не остановиться. У нас часто наш запал заканчивается на каком-то мероприятии, и это очень плохо, поскольку на самом деле необходима длительность. То есть, например, провели мы саммит Крымской платформы, дальше что? Нужно готовиться к следующему. Если мы просто потом подведем итоги, выдохнем и забудем, это, конечно же, будет достаточно низкий результат. Можно напомнить так называемую группу друзей Крыма, которая анонсировалась в 2017 году предыдущей украинской властью. То есть были очень громкие заявления на самом высшем уровне, потом тоже все спрашивали, а что это будет, так осторожно, а потом сам вопрос исчез с повестки. Это не очень позитивный симптом. Платформе не переросла вот в такую, ну, скажем так, фантомную ситуацию. Но помимо парламента, помимо дипломатов, здесь необходима в первую очередь работа экспертов. И сегодня уже верно подсказывали, что когда государственные органы привлекают экспертов в своей деятельности, результат становится более осмысленным и более прогнозируемым. Да? Конечно же, речь не только и не столько об экспертах из Украины, поскольку наше достаточно узкое, не побоюсь этого слова, собрание, нужно быть реалистами, в мировом измерении фактически, наверное, навряд ли имеет какой-то решающий вес. Эксперты, которые должны изучать этот вопрос, это все-таки должен быть немножко более широкий географический, более высокий, при всем уважении ко всем нам, авторитетный уровень. Тогда это будет работать. И наша с вами задача, как гостей, возможно, будущего саммита, он все-таки будет в Киеве, а не в Женеве и в Нью-Йорке, готовить почву, работать над тем, что все-таки экспертное сообщество собралось и пришло к некому формату, чтобы мы могли обмениваться позициями, обмениваться мнениями о том, что же это должно быть, чем должна стать Крымская платформа, не только на уровне двустороннего взаимодействия, да, не только на уровне контактов там, Украина-Румыния или Украина-Турция, а и все-таки в каком-то глобальном или региональном измерении. Поэтому никаких особых минусов на сегодня я не вижу. Дальше есть несколько вариантов развития ситуации. Самый пессимистический из них даже обсуждать не стоит, но даже он все-таки будет полезен для работы деоккупации Крыма, поскольку если, например, какие-то инициативы не найдут своего развития, нужно будет понимать, что это не работает, давайте применим что-либо другое, другой формат. Но все-таки, повторюсь, главное на сегодня будет это уровень мероприятия в мае следующего года, а также содержание и формат документа, принятого на нем. Спасибо. Спасибо большое, пана Бориса. Действительно, когда мы говорим об устойчивости или когда мы говорим о дальнейшем развитии, то, конечно же, должна быть стратегия. Когда есть стратегия, то, соответственно, видно, что дальше будет предприниматься. Кроме того, я хочу обратить внимание, что даже по анонсируемому саммиту, до анонсируемого саммита, который планируется в мае месяце, уже остается, полгода. А на самом деле это достаточно маленький срок для того, чтобы успеть подготовить саммит. Поэтому действительно много зависит в том числе и от нас, и мы готовы активно участвовать в этих процессах для того, чтобы помочь все-таки и компетентным украинским органам государственным, и, соответственно, в синергии с общественными организациями, правозащитными организациями, экспертами, учебными заведениями, научными структурами, центрами, чтобы реализовать эту идею. Сейчас я смотрю, я еще раз хочу обратиться к нашим зрителям.
Если есть какие-то вопросы, вы можете писать на странице Facebook Крымско-Татарского ресурсного центра. Мы с удовольствием ответим. Поскольку время наше уже подходит к концу, я думаю, если есть какие-то вопросы, я думаю, мы сделаем таким образом. Поскольку пока вопросов нет со стороны зрителей, я думаю, мы дадим для реплики там по полминуты, а потом каждому из спикеров, а потом уже мы перейдем уже к выводам, для того, чтобы не затягивать на наше отведенное нам время. Пожалуйста, я видел... Коллеги, извините, если можно, я просто дальше должен бежать навстречу, поэтому я должен буду покинуть вас. Я очень коротко, во-первых, поблагодарю всем за хорошие мысли. На самом деле у всех были очень, очень правильные идеи, и пожелаю вам их развития. Мне реально добавить нечего. Дай Боже, чтобы все сложилось в мае, и действительно эта инициатива была хорошей, эффективной. Всем спасибо, до свидания. Спасибо большое. Без поддержки журналистов невозможно реализовать, скажем, нормальную, хорошую идею, потому что общество должно поддерживать те инициативы, которые есть. Пожалуйста, пан Андрей. Друзья, у меня такая вот важная реплика, я везде это говорю, и особенно, может быть, с учетом того, что у нас здесь национальный университет в лице Светланы, уважаемый. Слушайте, нам надо научиться прогнозировать русских. Мы этим занимаемся очень мало. Вот, может, и надо школу создавать прогнозирование русских. Ну вот смотрите, сегодня, да, читаю. Пресс-секретарь президента России Дмитрий Песков считает нецелесообразными эвентуальные рассуждения о том, при каких условиях Москва может принять независимость провозглашенных Луганской и Донецкой народных республик. При этом слово «эвентуальные» означает «возможные при определенных обстоятельствах, в определенном случае». Я вообще говоря, опять-таки уже несколько месяцев подряд говорю на всех закрытых и открытых, это самое, ребята, не уйдут русские из Донбасса, они не уйдут из Ордло. Вот. И то, что сегодня сказал Песков, я просто как человек уже немолодой и читающий каждый день Путина и его ближайшее окружение, я понимаю и знающий, что такое новояз, сталинский, коммунистический, да, и путинский новояз. Я это расцениваю то, что на сегодняшний день, услышав, как, значит, наши уже несколько недель вбрасывают все о том, что сколько можно уже разговаривать, значит, в нормандском формате, надо переходить к плану Б. Вот мы сегодня получили ответ. Это будет признание, как вариант, это будет признание ЛДНР. Они оттуда не будут уходить. И вот вам тогда, мы же понимаем, что тогда ситуация это и для крымской платформы, да, она претерпит определенное влияние будет оказано. Поэтому я как бы всех призываю, давайте будем искать деньги, давайте будем искать людей, давайте будем настраивать молодежь научную и студенческую, да, на то, что прогнозирование России во внешней политике, во внутренней политике Украины – это такой тренд, который на многие-многие годы будет давать пользу государству и будет давать заработную плату тем, кто научится это делать. Спасибо. Спасибо, господин Оливер. Да, я бы хотел поддержать мысль пана Андрея о том, что Крымская платформа должна стать организацией. Там была мысль, что работа должна проводиться каждый день. Очень это поддерживаю. Но в конкретном плане это значит, что у Крымской платформы должен быть секретариат, где хоть один человек работает профессионально над этим, но лучше, если целая команда. И я думаю, что если вот речь идет о саммите, то одна цель этого саммита могла бы быть хорошо продумать именно эту организационную структуру, и в том числе вопрос секретариата. Это был бы также доказательство о том, что государство серьезно
как бы серьезно относятся к этой проблеме, а не только в риторике. Спасибо. Спасибо, господин Оливер. А есть еще какая-то реплика или будем переходить к выводам? Так, вопросов у нас пока нет, мне еще не принесли. Но я думаю, поскольку уже время уже подходит, я думаю, что сейчас каждому выступающему, каждому эксперту я дам где-то по 1,5 минуты подвести итоги вот сегодняшней нашей дискуссии, потому что мы попытаемся сформулировать и непосредственно потом направить, в том числе или в первую очередь, в Министерство иностранных дел Украины. Пожалуйста, кто первый из экспертов готов? Давайте, пан Андрей. Мой вывод, что это была моя идея, которую я давнему другу Искандеру высказал, позвать сегодня Сергея Сидоренко. Вот, мой вывод такой. Надо звать, у нас не осталось почти международной журналистики в стране, поэтому нам надо звать и приобщать к своей работе тех оставшихся звезд международной журналистики, таких как «Европейская правда», таких как остатки «Зеркала недели», таких как несколько человек оставшихся, кто понимает международной политики в газете «День». Вот. И формировать вот такой пул журналистов, с которыми мы, как эксперты, будем работать и совместно влиять на весь этот процесс. Спасибо. Очень интересно. Спасибо большое, пану Андрею. А сейчас хочу предоставить слово пане Светлане. Спасибо огромное. Мне кажется, что вот очень продуктивным в контексте, как сказал Искандер, задав тон, мы как раз говорили вопросы о том, что план действий, стратегия или план действий — это то, что есть горящим вопросом, над которым нужно максимально сосредоточиться, и этот план действий вокруг Крымской платформы, он должен иметь составляющие краткосрочные, долгосрочные, какие у нас есть цели, и конкретно должен быть охватывающим, многоуровневым. Что идет речь, мы сегодня об этом говорили. Это прекрасно, что мы работаем в пуле органы государственной власти, эксперты, журналисты, негосударственные органы, организации негосударственные, и тем не менее очень важно, что мы должны говорить о том, что у нас четко вырисовывается, что должны делать органы власти, четко вырисовывается, где роль и место вот этой экспертной среды, четко вырисовывается юридическая составляющая, место и роль права, четко вырисовывается информационная составляющая. Однозначно, что где-то что-то есть публичное, и мы должны четко понимать, что выносим на публику. Но, знаете, есть одно, опять же, слабое, вот то, что в контексте рисков, мы должны понимать последствия. Мы выносим на публику, мы должны понимать последствия. Это насчет прогнозирования, Андрей, я абсолютно с вами согласна. Мы выносим на публику, мы должны понимать последствия, мы должны знать, как мы будем на это реагировать. Вот такая вот на несколько шагов вперед, это то, что вы хотелось порекомендовать, мы тоже могли бы закладывать в эти планы действий. Однозначно, что платформа должна стать системной работой, это не должно быть саммит и спасибо. Это я, наверное, воздержусь насчет комментариев по поводу, должно ли это быть организация, учитывая непростую черноморскую среду насчет и организации платформ. Вот платформа — это классная, свежая, новая идея, которая может инкорпорировать вот эту многопластность, да, многоуровневость и комплексность подхода. Насчет организации, да, конечно же, это секретариат, и тут наверняка Турция может нам немножко воздержаться насчет этого. У Румынии появится тоже, хотя абсолютно однозначно замечательные идеи сегодня прозвучали о том, что многосторонность и двусторонность — это будет тоже важные треки этой платформы. Поэтому мне кажется, что сегодняшняя встреча была супер результативной в контексте конкретных идей и предложений, которые уже сейчас вот готовы к обсуждению. Поэтому спасибо всем огромное. Спасибо большое, пани Светлана. А сейчас хочу предоставить слово господину Оливеру. Да, ну, к продолжению предыдущей реплики, я думаю, что успех крымской платформы будет зависеть от нескольких факторов, но можно особенно фокусировать на содержательную часть, то есть содержательные приоритеты, которые этой платформы, которые зависят, конечно, от участников платформы, а также структура. И я думаю, что это вопрос структуры
организационной структуры, или как вы это как угодно называть, чем яснее структура платформы, тем лучше и эти содержательные идеи, которые появятся из платформы. И мне кажется, что эти последние почти уже 7 лет государственная политика Украины в направлении Крыма была немного такая неясная, там много такого тумана, что непонятно, говорят о чем-то, но непонятно, в чем это политика или стратегия. И хотелось бы, чтобы эта крымская платформа немного принесла ясность вместо этого тумана, а это ясность и как в содержательном плане, а также в структуре этой платформы, о чем идет речь. Спасибо. Спасибо большое, господин Оливер. Но сейчас я хочу предоставить слово господину Бабину. Звук. Борис, звук включите. Да, да, действительно, могу согласиться с тем, что ситуация развивается, что в дальнейшем мы получим больше материалов для работы после саммита, но мы не должны сидеть сложа руки. И несмотря на тот формат, который будет в саммите, это очевидно, в любом случае дипломатический саммит, мы должны работать над проведением экспертных форумов, форумов правозащитников, возможно, подумать о том, как нам принимать участие в межпарламентском диалоге, для того, чтобы это все содействовало общей задаче деоккупации Крыма, ну и, безусловно, не противоречило тем заявленным целям Крымской платформы, которые следует, безусловно, поддержать. Спасибо большое, Борис. Ну и в заключение я хочу обратить внимание, что на самом деле любое дитя или любое детище, которое создается в процессе, действительно могут быть много критики, могут возникать различные проблемы. И, конечно же, мы все заинтересованы, потому что мы хотим, чтобы как можно быстрее оккупированные территории Украины были свободными. И, конечно же, я единственное сейчас уже хочу сказать, какие уже есть позитивные результаты. Во всяком случае, тема Крыма начинает возвращаться в информационное пространство, во всяком случае в Украине. Во всяком случае, мы видим уже какие-то конкретные шаги. Это встреча на уровне дипломатов, это в том числе и, скажем, инициативы, связанные с разработкой стратегии. Ну и, конечно же, то, что совсем недавно, буквально на днях, было заявлено о создании межфракционного образования «Крымская платформа», это тоже очень важный посыл, потому что, когда мы говорим о деоккупации, нужны законы по деоккупации. Соответственно, конечно же, сопровождение или взаимоотношения различных ветвей власти, взаимоотношения власти и гражданского общества, взаимоотношения власти, гражданского общества и экспертной среды. Это, конечно, все очень важно. И поэтому я думаю, что подобные встречи, подобные дискуссии, они будут важны. И к ним также будут прислушиваться представители государственной власти. Ну и с другой стороны, мы, конечно же, со своей стороны, имея прямое отношение к Крыму и будучи обеспокоенными за тех процессах, которые происходят сегодня в Крыму, конечно же, мы будем стараться помогать этой инициативе. И я хочу поблагодарить наших экспертов, которые сегодня высказались, дали интересные посылы. И я надеюсь, что к этому вопросу мы будем возвращаться постоянно, потому что эта тема очень важна, и мы будем с помощью наших экспертов привлекать внимание широкой общественности и в том числе показывать, возможно, какие-то недоработки государственных органов в этом направлении. Я думаю, только при синергии взаимодействия различных сфер, различных секторов мы сможем добиться той цели, которую ставим сегодня, инициируя Крымскую платформу. А сейчас я хочу со всеми попрощаться, поблагодарить экспертов, поблагодарить Крымско-Татарский ресурсный центр, поблагодарить представительство фонда Фридриха Наумана за свободу в Украине. И обращаюсь к нашим зрителям, вы можете писать вопросы, мы обязательно будем на них отвечать. Спасибо большое, до новых встреч.